Запуск телефона Samsung G320H. G3 2016. Есть расцветка золотая, есть белая, есть такая синяя, есть еще черная. Это темно-синий вариантик. Опа, и заряд низкий. А почему? Там была полнейшая батарея. Сейчас он должен произнести звук оповещения. Но он этого не делает пока. Вместо звука сейчас будет просто отключение. Надо его чинить. Вот лежит. Слава богу, просто батарея разряжена, а не полностью разряжена. Если была бы полностью разряжена, он был на 5%. А если разряжена, то от 6 до 15. Ну ничего страшного. Искать модуль. Или такой же телефон. С рабочей платой.